Плебодия 600. Ликуй геморрой без жодных ой. Он кто, вашу мать? Кто этот жулик, который почему-то заканчивает свое сообщение фразой «Честь имею»? Во-первых, напомню, это было офицерское обращение в царской армии. Он не является военным офицером. Какое у него воинское звание? Какое воинское звание у этого куска? понятной субстанции. Как може легендарне подразделение Ахмат в своїх рядах держати ето? Жабо Гадюкінг на болотах вийшов на новий рівень. Від Кто ти такий до хорошо виглядіш всього кілька моментів. І ось пропагандист Соловйов вже вибачається перед чеченцями і командиром спецназу Ахмат Апті Алаудіновим. Здравствуйте. Мое отношение к героическому подвигу чеченского народа, к легендарному спецподразделению «Ахмат», к спецназу «Ахмат» и ко многим другим Чистями судненням каторносіти вдаючись государством дітей герої Росії Ахмата Кадирови. Хорошо, з'яснює. Ось так Владимір Рудольфович принизливо вибачався перед чеченцями після своїх же звинувачень на адресу Кадирівського воєнкора Романа Альохіна. Поміту своїх ефірах обурювався, чому цей зетблогер підписав контракт із Ахматом. Прослужив там всього 23 дні та ще й отримав якісь нагороди, як каже Соловйов. Отримав їх незаслужено. Кадирівці сприйняли наїзд трупера Кремля як особисту образу і вирішили показати йому, хто в РФ головний. Хотів би вам напомнити, що якщо ви мені задаєте питання в інфополі, спрашувати у міністра, у ДВКР, у всіх ви спрашуєте, чому Альохін знаходиться в рядах армії і Ахмата Спіцнас. Мы на эту тему с вами говорили 500 раз, вот сейчас 501 раз повторюсь. Алехин, спокойно, как и другие. 23 тысячи добровольцев, которые были у меня в спецназе Ахмат, заключил четырехмесячный контракт и пришел ко мне по контракту. Если его заключите вы, Владимир Рудольфович, я буду воевать точно так же и с вами. Ох, звучить як погроза. Хоча воювати вони вже почали, як мінімум у соцмережах. Як ви зрозуміли, лапті Аладіна образилися, що Соловйов не зателефонував йому особисто, а висловив своє обурення щодо ахматівського бійця публічно. Я обращаюсь к тим, хто довгі ну, соблюдати режими секретності, поэтому всім відношення. и к ДВКР, и к прочим структурам, глубоко уважаемым. Скажите мне, пожалуйста, а вот этот человек, и обращаюсь к руководству подразделения, где этот человек служит, к моему другу, генерал-лейтенанту Аптиарону Чалаудинову, возглавляющему легендарный спецназ Ахмат, глубоко уважаемому руководителю непосредственно Аиду, это у вас кто? Вот этот человечек кто? подписавший контракт с кем? Он воин Красной Армии? Тогда объясните мне, пожалуйста, почему он все время дает интервью? Хочу напомнить, что это, если говоря, противоречит уставным и прочим документам Красной Армии. То есть кто ему позволил? Он, у него какая военноучетная учетная специальность? Он проходит службу в качестве кого? Болтуна на доверии, он кто? Кто ему дал добро на встречу с иностранными журналистами, российскому военнослужащему? И рассказывает им детали операции? Я просто хочу понять, это прошло согласование. Он кто? Почему он постоянно находится в Телеграме и размещает посты? Он кто? Вашу мать! Це почалося з того, що 19 березня Соловйов різко розкритикував Альохіна, який, до речі, ще колись був радником губернатора Курської області, за інтерв'ю Патріку Ланкастеру, в якому зетблогер розповідав про свою, нібито, ключову роль в горизвісній операції труба. Та що на Курщині, пам'ятаєте, коли окупанти лізли в тил ЗСУ по газовій трубі у суджі? Альохін не лише журналістам про це розповів, він ще й у телеграм-каналі своїм героїчним подвигом похвалився. Тому я обращаюсь не к до цього мерзавцю, який умудрився от такої сказати іностранному да, да. Ну, І на суджу, по суджу, так, да, сторону суджу. откуда они зашли и по ней уже прошли с этой точки прошли около 16 километров и вы был в частности этой операции? А, да, я организовывал вход а, организовывал снабжение а, всей операции, логистику и соответственно подменял командира а, когда он а, это отправил. что? я вас спрашиваю это что? То есть военнослужащий в этот момент должен был находиться где? Он выполняет задание своего руководства? Что? Есть БРК, там прописано, что, где, чего. В уставной кепочке 95? Это он намекает на что? Или что у него там на кепочке нарисовано? Вот это все о чем, я вас спрашиваю? Беседа с иностранным журналистом. Ну, ему это расписали? виконував казання свого керівництва? Ось саме це відео, як потім пояснив Алаудінов, швидко поширилося по мережі, і з урахуванням вже раніше натягнутих відносин між Альохіним і державними воєнкорами почався інформаційний бум. Мовляв, державна пропаганда навмисно вирішила присадити того, хто тягне на себе ковдру. Хороший он він. Задавати не вопроси і спрашувати у мене. Да, конечно, я его не уполномачивал на это интервью, это однозначно. Но если по этому поводу кто-то должен что-то, какое-то решение принимать, это должны принимать те, кто имеет на это право. Спрашивать у меня, почему он то или почему он это, это уже, мне кажется, как командир, я сам разберусь тут. Уж попытаюсь как-нибудь. Но больше всего меня задело другое. Он уже, наверное, получил награду за гуманитарочку-то недорого. Меня тогда теперь встает вопрос к вам, Владимир Рудольфович, мой дорогой друг, как вы меня называете. Вы где-то у меня видели ситуацию, когда я за гуманитарочку кому-то госнаграды даю, да? Вы можете такой факт мне показать? Мне это даже самому стало интересно. Наступного дня Соловйов запросив Алаодинова в ефір і почав робити свою улюблену справу: підлизувати і демонструвати каяття. У нас на зв'язку генерал-лейтенант, легендарний командир легендарного моєго подразделения «Ахмат», мой друг Аптіарончалоудин, герой Російської Федерації. Аптіаронч, доброе утро. Доброе утро, Владимир. Аптерон, прекрасно виглядає. это всегда понимаєш на страниці утра. <с> То есть еще, еще не спал, как прошла ночь, потому что тревожно. По-прежнему все-таки враг до конца еще не издан, хотя гигантские успехи на курском направлении, твои ребята творят чудеса. Ну, он решил э, воткнуться у нас в Клинице на стык Белгородской Курской области. И... А так все хорошо. То есть получается, что как всегда, как это часто было в истории этой операции, Ахмат на самых горячих участках, я помню, как на Кременной, я помню, как в тяжелое время на Харьковской трагедии, именно ты вместе с двумя теперь знаменитыми военачальниками останавливали тогда растерянных людей, ставили линии обороны. То есть когда началась Курская трагедия, опять-таки тебя перебросили с твоими ребятами, ты вот останавливал и ставил рубежи. То есть там, где горячо, там Ахмат. Втім, цього виявилося недостатньо пізніше. Міністр Чечні Ахмед Дудаєв оприлюднив відео, в якому висловив стурбованість словами Соловйова, і закликав його пояснити, що ж означає вашу мать і кого це стосується. То сьогодні і вчора в інтернет-пространстві різні провокатори вони спекулюють вокруг вашого виступлення в рамках прямого ефіра в адрес ЄКОВА Романа Альохіна. В контексте вашего обращения в адрес данного персонажа вами были произнесены слова вашу мать. И для того, чтобы предостеречь наши с вами уважительные дружеские отношения, от поселятельств этих сатанистов я бы хотел попросить вас разъяснить, имели ли данные слова какое-либо отношение к представителям Чеченской Республики или спецназа Ахмад. Ну і звісно, у відповідь Соловйов записав відеозвернення на дві хвилини, в якому як полюбляє говорити Путін, ніжно помахівает хвостиком у ног хазяїна. І виправдовується, що його критика спрямована виключно на Альохіна, негідну людину, яка кидає тінь на бездоганну репутацію Ахмата. Я удивлен, що комусь могло показати, що время час... Мы гневные тирады, посвященные тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную репутацию легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмада либо к моему другу Оптиарон Чалудину твою мать может относиться только к тем шайтанам, которые пытаются опорочить легендарные подразделения. То есть, конечно, это не имеет никакого отношения ни к руководству Чеченской Республики, ни к руководству Ахмата, ни к бойцам, настоящим бойцам Ахмата, а не тем, кто примазывается и пытается опорочить это легендарное подразделение. Так что, если кто-то думает, что сможет меня поссорить с моими друзьями и братьями, Сильно заблуждається. Этому не буває. Вже через три дні після критики Соловйова Альохін повідомив, що контракт із Ахматом розірвано. Він пробув на фронті всього 23 дні, отримав цілих три нагороди і звільнився. За словами окупанта, він цивільний управлінець, а не військовий, і користі від нього нібито більше в тилу. Каждый должен заниматься своим делом. Вот главный вывод из ситуации с моим контрактом. Минобороны просто исправили ошибку, которую я допустил, подписав контракт. Я гражданский управленец, социальный технолог, аналитик, волонтер в некотором смысле. Блогер, но не военный, который имеет военные навыки. И от меня в гражданском секторе больше пользы для людей и Родины. Да, я пообещал когда-то в эмоциональном разговоре с Апти Алаудиновым заключить контракт. И я сделал это, потому что не мог соврать другу и самому Му уважаємому генералу. Крім того, зет-пропагандист похвалився, що за роки служби. Ой, за дні служби він став повним кавалером найвищої нагороди Ахмат ордену спецназ Ахмат і взагалі нагород, серед яких медалі групи Аїда. Золота зірка за ту саму операцію Труба. На час так званої СВО, всі контракти із Міністерством оборони Росії безстрокові. Тож, як Роман Альохін зміг звільнитися, про це, звісно, не говорять. А от про що згадують російські пропагандисти, так це про курську операцію та те, що труба далась їм насправді нелегко. Якщо комусь каже, що у ворога щось закінчується, не треба прибувати в ілюзіях. От Ми підійшли до позиції, де, судя по всьому, стояло либо три семерки, либо щось. Да там боєприпасів скільки хочеш. Ну, то есть просто на глаз ты видишь, притом там, разного типа, 155-го калибра, ну, более чем достаточно. То есть никакого снарядного голода там нет. Если посмотреть, сколько сейчас летает беспилотников, то нет никакого смысла смотреть на все эти булаты с камеры. Они все время в красном. То есть рой. При этом, к сожалению, у врага появляется также и на оптоволокне. Я, конечно, рад был бы сказать, что он такой, вот сейчас скоро война закончится. Но, по крайней мере, когда находишься там, такого ощущения не нет. Враг по-прежнему силен и коварен. Людей у них хватает. Я не заметил, чтобы они бежали. Наши воюют блестяще. Но недооценивать врага тоже не надо. И не случайно сейчас на Белгородском направлении опять очень беспокойно, и приходится этим заниматься.